моей команде танцоров. Спасибо. Я вам так скажу, ежиком быть, конечно, с одной стороны хорошо, а с другой стороны, ну такое себе. Никто со мной не дружит, все вон иголок моих боятся. Поэтому никто меня не обнимает и видит, что я хожу себе один. А я иголок не боюсь, у меня и так все руки в занозах. Ой, какое милое дитя. А тебя как зовут-то? Зовут меня Настей, а кличут все по-разному. Друг мой Ваня Настюша называет, а Марфуша ведьмы проклятые обзывает. Ну какая ж ты ведьма. Ты Настенька. Хорошо, что ты появился. И так одиноко мне будет. Жаль, что у нашей дружбы недолгий век. Как так? Вьюга мечется, заносит все, спрячься. Может, она тебя тогда стороной обойдет и клубочком свернись, так носику теплее будет. Понял, спрятаться и свернуться клубочком. Спрятаться и свернуться клубочком. За тобой не закрывает дверь. Я живу уже который год. И с тех пор отчет моих нечаянных потерь остановлены кого-то ждет. Опять Тепло ли тебе, девица? тепло, дедушка. Тепло ли тебе, красная? Может, шубку хочешь теплую? Тепло, Марусушка, тепло, батюшка. Вот у ежика пузика голая, ему помочь бы. Нет, нет, Настенька, ты чего? Мне вовсе не холодно, даже как-то перед девочкой неловко. Добрая ты девочка, нежная, заботливая.
словно подснежник в лесу зимы. В этом посохе вся сила зимы. Приказываю, будет тебе шубка соболья. Помогай, мой хороший. Да, дедушка. Так, о, Настенька, ты смотри, и правда шубка. Ага. Примеряй, моя хорошая. Так, давай. И украшения из камней драгоценных. Ого! И ежика я, ребята, без подарка не оставил. Правда, и мне подарок? Посмотри, колючий, что там у меня для тебя. Ух ты! Грибок! Грибок! Волшебный грибок от меня на память. Коли случится какая беда, грибок высоко-высоко поднимите. Я приду на помощь. Но не злоупотребляйте. У меня и без вас в волшебном лесу дел полно. Смешно ты радуешься, ежик, как белочка. Какая белочка? Какая белочка, Настенька? Ну какая тебе белочка? Ну сразу видно, что ты деревенская, а не лесная. Белочка. Хм. Не знаешь ты, как зверята лесные радуются. Сейчас я тебе продемонстрирую. А ну-ка, ребятки, давайте-ка встанем на ножки. Вставайте, вставайте все, не стесняйтесь. Сейчас немножечко потанцуем, покажем Настеньке, как зверята лесные радуются. Да?